Факторы развития риска суицидального поведения подростков. День. Подготовиться, просим, прошу прощения, Саянко Михаил Сергеевич. Ну, мой доклад, в первую очередь, конечно же, интересует врачей, психиатров, медицинских психологов. Все-таки судебные медики имеют больше со следствием, а мы все-таки рассматриваем причинно-следственную связь. Актуальность проблемы связана с увеличением роста самоубийств за последние десятилетия во всем мире. Число суицидальных попыток исследователи рассматривают как одну из наиболее социально значимых проблем, Всемирная организация здравоохранения признала важность проблемы самоубийств для общественного здоровья и опубликовала стратегию по повышению осознания ее масштаба властях. самоубийство одна из важных проблем общественного здоровья, вызывающая огромные социальные затраты и страдания человека, а также семьи и общества. по статистике в мире добровольно уходит из жизни около тысяч человек ежедневно ежегодно примерно 1 миллион человек что составляет полтора процента всех смертных случаев. Масштабы этой проблемы еще более значительны, поскольку число попыток самоубийств существенно больше, чем число завершенных самоубийств. Во всех странах мира суициды входят в число 10 ведущих причин смерти населения. По этой причине ВОЗ провозгласила 10 сентября Всемирным днем предотвращения самоубийств. По прогнозам Министерства здравоохранения и социального развития к 2020 году суицид выйдет на третье место в мире как причина смерти, уступив лишь онкологическим заболеваниям и сердечно-сосудистым. Э, сердечно Факторов, влияющих на развитие риска суицида в Украине, относительно много. Из наиболее глобальных следует отметить. Низко-социально-экономический фон населения Украины. Каждый третий украинец живет за чертой бедности. Невероятная коррумпированная система государства, подрывающая развитие страны. Легализация отдельных групп наркотических средств. Отсутствие качественной психологической помощи населению. Фактическое нефинансирование системы здравоохранения и образования. Отсутствие цензуры на телевидении и в средствах массовой информации. Резкое демографическое снижение численности населения позволяет говорить о том, что к 2009 году он признал Украину вымирающей нацией. Следует отметить, что в современном обществе суициды среди молодежи 15-20 лет входят в тройку лидирующих причин смерти населения. Цель работы сводится к изучению факторов риска развития суицидального поведения у лиц подросткового возраста. Для реализации указанной цели были поставлены следующие задачи провести анализ информационных литературных источников, посвященных изучению психологических факторов развития суицидального поведения у подростков, определить уровень самооценки респондентов по тесту Дембар Бенштейн, по методике Рассела Фергюсона продиагностировать показатели социальной изолированности личности, исследовать уровень агрессивности у подростков по весу Баса Дарки, определить уровень эмоционального переживания, напряжения, снижения внимания, утомляемости, пройти на рисуночным тестом дерева, продиагностировать по методике Константина Мировского латентную депрессию. Объектом исследования являются социально психологические факторы суицидального риска. Предметом особенности социально-психологических факторов суицидального риска в подростковом возрасте. Гипотеза исследования. Вероятность проявления суицидального риска обусловлена социально-психологическими факторами, количеством выраженностью и спецификой связи между ними. Исходя из вышеизложенного, актуальность изучения современных концепций факторов, влияющих на риск развития суицида, психогенеза фенотипических аспектов не вызывает сомнений. Материалы и методы исследования. Нашими исследованиями были охвачены 60 человек, учащиеся 10-11 классов возрастом 16-17 лет, средней специализированной гимназии номер 13 города Харьков. Все участники в полном объеме прошли психологическое обследование. У каждого испытуемого брали устное и письменное согласие на участие в эксперименте. Закреплялось согласие родителями. Детально изучалась задача, цели, этапы. Набор тестов, тестов был идентичен. Оптимальный температурный режим в помещении соответствовал санитарно-гигиеническим правилам, предоставленным в гостах Украины. Результаты их обсуждения. По результатам предоставленных и использованных методик получены следующие результаты. При анализе теста Демба Рубинштейн уделялось внимание не столько расположению отметок на шкалах, сколько их обсуждению. Психически здоровым людям присуща тенденция определять свое место на всех шкалах чуть выше середины. Полученные, полученные с помощью этой методики данные приобретают особую значимость при их сопоставлении с особенностями мышления и эмоционально-болевой сферы. При этом выявлялись следующие нарушения: критическое отношение к себе, депрессия, эйфоричность, низкая самооценка 55% подростков оценивали свое здоровье как хорошее, 28% свое счастье очень полное и большое, 30% считали себя несчастными и неуверенными в себе. Оценивая свой характер, 68 считали, что он хороший, 20% плохой, чуть выше среднего 28%. Уровень своего ума респонденты оценивали так. Выше среднего 33%, 18% оценивали как не хуже остальных. 15% своей интеллектуальной способности оценивали выше средних показателей. Для изучения состояния переживания одиночества подростками применялась методика диагностика уровня субъективного ощущения одиночества Рассела Фергюсона. Нами получены следующие результаты. Высокий уровень переживания одиночества проявился у 13% подростков. Для таких подростков характерно чувство, что их никто не понимает, им не с кем поговорить. Они не способны раскрепощаться и общаться с теми, кто их окружает. Средний уровень переживания одиночества характерен для 36%. Этим подросткам свойственна нехватка общения, их межличностные отношения с окружающими носят поверхностный характер. Они тоскуют по компаниям. Большинство участников выборки имеют низкий уровень переживания, состояния одиночества. Он характерен для 58% людей. Эти подростки отличаются умением находить новых друзей, раскованно себя чувствуя с окружающими их людьми, легко идут на контакт. Следует вы, выделить ряд личностных, социальных и ситуативных факторов, способствующих закреплению тенденции самоустранения, возникновению чувства одиночества, причем приоритет отдается личностным факторам, таким как низкая самооценка, застенчивость, излишняя самокритичность, негативное самовосприятие, коммуникативная некомпетентность, а также некоторые картилогические особенности – эгоизм, агрессивность и жестокость. Тест БАСА Дарди позволил выявить в форме агрессивного поведения у подростков. Наибольший уровень агрессии выявлен у юношей и у девушек. По таким показателям, как физическая агрессия 28%, раздражительность 50%, негативизм 12%. В группе девушек высокий показатель непрямой агрессии 43%, вербальный 28%, слишком сомнительный 15%. По данным тестовой методики мы выявили, что на протяжении старшего подросткового возраста агрессивность выступает как относительно стойкое личностное самовоспитание. Подростки с явной выраженной агрессией имеют высокий порог к суицидальным мыслям и действиям. При обработке показателей проективно-рисуничного теста дерева получены следующие показатели. 52% респондентов отобразили дерево с пышной кровью, что свидетельствует о любви к искусству, природе, нравственности. 28% отобразили ей, что характеризует скрытность натуры, неуверенность в себе, наличие признаков депрессии и неуживчивости в коллективе. 18% подали предпочтение деревьям, на которых отсутствовали листья, что характеризует скрытую форму тревоги, отчуждения и чувства вины. 65% подростков отобразили лиственные деревья, клен, береза, тополь, что позволило сделать вывод от, об уверенности в себе и позитивно настроенной личности. Интропроективный тест Константина Мировского, кстати, харьковского ученого-психофизиолога, не представлял трудности в его исполнении. При закрытых глазах, на расстоянии вытянутой руки, испытуемого просили провести вертикальную линию от головы до ног, затем проводилась горизонтальная линия, после чего исследуемого просили обозначить контур головы. Предложим следующие показатели. Отклонение от реальных 0,5 см, 5-10 см, 10 см и больше. Таким образом, можно предположить, что больше отклонения на рисунку от реальных, тем больше степень выраженности отклонения тех или иных показателей психики. Эмоциональная напряженность выявлена у 18% подростков. 33% чувствовали гнев, у 27% диагностировалась депрессия, 7% нарушение восприятия, 12% неосознанный страх, у 10% слабость и повышенная утомляемость. Выводы. Самоубийство – форма аутодеструктивного поведения. Его основной причиной является социальная дезинтеграция, снижение эффективности нравственно-правовых регуляторов, поведение личности, социальная изоляция, одиночество. Как показали результаты исследования, факторам развития суицидального поведения следует отнести высокий порог агрессивности, как показывает статистика во всех случаях завершенных самоубийств или их попыток, а также суицидальных мыслей, были отмечены симптомы депрессивного расстройства. Стоит отметить, что депрессию называют движущим механизмом самоубийства. Существует эффект Вертера, обозначающий имитационное суицидальное влияние. Эффект Вертера подтверждается достоверной взаимосвязью между отражением проблемы суицида в средствах массовой информации и повышением частоты самоубийств у подростков. При суицидальных мыслях в большинстве случаев звучат мотивы индивидуалистического плана, отражающие социальную э, незрелость, морально-этическую неустойчивость. Э, наиболее частым пусковым механизмом является обида, гнев, чувство вины, а также неудовлетворенность притязаний, болезнь ответственности. Ряд личностных характеристик в ходе наших диагностических исследований подтверждает совокупность суицидальных идеаций. Снижение толерантности к эмоциональной нагрузкам, своеобразие, э, своеобразие интеллекта, максимализм, категоричность, незрелость суждений, недостаточность механизма планирования будущего, неадекватная личностная самооценка, заниженная, завышенная, лобильная, слабость, слабость личностной психологической защиты, снижение или утрата э, ценностных э, породов жизни. При сравнительных характеристиках респондентов, склонных или склонных к суицидальному риску, мы выявили, что лица подросткового возраста, не склонные к, су... к суицидальному риску, характеризуются следующими особенностями. Высокий уровень социально-психологической адаптации, принятие себя и окружающих, высокий уровень эмоционального комфорта, средневысокая и высокая самооценка, Умеренный э, уровень личностных и ситуационной тревожности. Низкий порог агрессивности. Лица подросткового возраста склонны к суицидальному риску характеризуются следующими особенностями. Низкий уровень социальной и психологической адаптации. Ведомость. Уход от решения Регуально. проблемы. Высок, да, высокая степень тревожности и агрессии. Исходя из вышеисложенных диагностических материалов, психокоррекционная и психопрофилактическая работа сводится к следующим результатам. Снять или блокировать факторы, задерживающие личностный рост, я заканчиваю, э, приводящие к личностной регрессии, стимулирование факторов, способствующих повышению уровня самооценки, устранение агрессивного и аутоагрессивного фона поведения, усиление роли, роли, факторов, препятствующих реализации социальных намерений, интенсивной эмоциональной привязанности к близким, чувства друга, ответственности, обязанностью, предоставление о неиспользованных возможностях, а также развитие эстетических потребностей и запросов. Благодарю за ваше внимание. Спасибо. Один, один маленький вопрос. Пожалуйста. Считаете ли вы, что 60 человек, одноразовое тестирование, позволяет делать такие ужасные выводы? Ну, что, пожалуйста, Все, половина самоубийцы, вторая половина сумасшедших. А ну ну две, один только. Можно ли на 60 человек при одном тестировании делать такие выводы? Можно. Можно, Можно? спасибо. Пожалуйста. Я считаю. Нет.